Ну что, всем доброе утро! Пару дней обустраивались, хотелось привыкнуть немножко к квартире. За 10 дней проживания здесь я уже полностью привыкла. Поэтому сегодня я хочу снять влог, хочу записать день, как он мне будет проходить, потому что сегодня очень много дел. На завтрак у меня сырники, я беру творог, какао обязательно. Так, вот сахарную посыпку, я обещала, что я ее использую однажды, когда буду готовить сырники, но все забывала. И, слава богу, я уже все забыла с самого вечера вчерашнего. Еще я себе заварила вот такую вот льняную водичку с вечера. Смотрим, как она. Вот. Она очень полезна. Так, пробуем. Сейчас это все размешаю. Вот. И мне еще нужна будет мука. Вообще, я так соскучилась по сырникам. Мне кажется, я их лет 100 нормально не ела. Я недавно готовила в мультиварке, мне вообще не понравилось. Еще и мука была другая, короче, цельнозерновая, случайно заказала. Вот, очень вкусно. Я еще утром должна была приготовить эти сырники, но, блин, у меня, короче, будильник не проиграл. Так как я иногда включаю на ночь какие-нибудь медитативные там песенки, еще что-то. Там стоит кнопочка «Остановить будильник», таймер. Вот. Поэтому у меня ни хера не проиграла, короче. Капец, у меня сегодня столько дел. Я понимаю, что я пипец как ответственна за все дела, которые мне надо сегодня сделать. Сковородку разогревается. Хотя разогревается она здесь очень быстро. Так, я разогреваю уже. Вот мое тесто. Такой вот консистенции получилось. Смотрите, как масло быстро подогрелось. Оп. Прошло меньше минуты. Ну и, как всегда, мой прекрасный вид. Вчера было солнце, сегодня не знаю, выйдет оно или нет. Похоже, что нет. Здесь у нас стоит картина, сушилка, мой коврик для йоги, кошка. Ой, как холодно на балконе, просто капец. Ну, пылесос, весы. 58,5. Ну, минус телефон 400 грамм. 58 ровно. Ну, неплохо, неплохо. Я уже записалась на УЗИ. Буду сегодня делать УЗИ молочных желез, потому что переживаю. Звонила в 3 центра, нигде нету сегодня УЗИ, но все-таки нашла, потому что это очень важно. Я уже года 2, наверное, откладываю, хотя очень хочу провериться. Вот, сейчас буду мыть голову. Буквально недавно делилась в запрещенной социальной сети о том, что в последнее время я, походу, нашла то, чем я хочу заниматься, от чего у меня горят глаза, а еще не хочется плакать от счастья. И сейчас, в последнее время, видимо, какое-то пошло изменение в голове после работы с психологом и самостоятельной работы над собой. Я чувствую, что у меня как будто шестеренки вот в голове, вот в этой коробке заработали совсем иначе. И мне хочется творить, мне хочется что-то делать. Я стала просыпаться в 8 утра, а не в 10. И мне как-то хочется вставать, хочется просыпаться. Наконец-то вот этот период спячки 5-месячный, когда я постоянно выгорала, не могла понимать, что у меня в голове и так далее. Начался этап, когда я вот начала менять свою жизнь. Я этому очень довольна. Конечно, мне помогает в этом
поддержка Кирилла, поддержка, наверное, друзей, которые меня очень сильно поддерживают, за что им спасибо. Надеюсь, это состояние плохое никогда не вернется, но, понятное дело, будут в жизни и негативные какие-то проблемы, ситуации, эмоции. Просто нужно уметь это все проживать. Вот, а не бороться с этим, не дискутировать. Вот. Сейчас я помыла голову, хочу сразу накраситься, чтобы потом время на это не терять. Вот эта вот дверь уже надоело свистеть, мы ее не можем закрыть до конца. И из-за того, что сильный ветер, она очень сильно вот так свистит. Еще я вступила в клуб йогов. Я купила подписку на работу с наставником по йоге, в новому направлению, которым я пару раз занималась. Хочу в этом продвигаться. Да? Лежим. Вчера словила такой инсайт, выложила одну фразу в запрещенную сеть. Стресс появляется от того, что мы не делаем то, что нам действительно хочется, мы делаем наоборот. То, что нам не хочется, и из-за этого возникает стресс в организме. Накрасилась. Смотрю сейчас, что на улице происходит. На улице очень сильный снегопад. Блин, я чувствую себя той Юлей, которая была год назад, когда у меня был пирсинг. Я вот так красилась. Вот. Просто два разных человека, когда я только проснулась и как я выгляжу сейчас. Порой люди бывают тугодумы. Одна моя клиентка, ну как моя клиентка, мы просто с ней пока на этапе обсуждения были, и 4 дня она меня просто мурыжила. Я отвечу, обсужу с менеджером. Ой, а мой менеджер может сам это сделать. Я была в первый день сказать, что ты не хочешь со мной работать, и, в принципе, на этом бы диалог закрылся. Я напишу сегодня, я напишу завтра, я еще не прочитала все, что там читать-то было. Я просто отправила небольшое сообщение, что там можно было читать. И это учитывая то, что человек уже ответил на вопросы по дизайну, то есть я прислала бриф, и человек спокойно на все ответил. 3 дня ждала ответ, чтобы получить отказ. Короче, хрень какая-то полная, без настроения, потому что, не знаю, я нервничаю. Вот, через час мне надо уже приехать на УЗИ. Наверное, из-за них я и нервничаю, не знаю почему. Еду в лифте, спускаюсь в такси и еду на УЗИ. Волнуюсь просто капец как. Такой у меня лук, там такая метель. Ой, ух ты ж, нифига, зима вернулась. Зима вернулась. Чего? Да. Короче, происходит что-то очень странное, сдувает. Мне девушку сдуло, она упала. Я приехала домой, я делала УЗИ молочных желез и решила заодно проверить малый таз. И все здоровое, все абсолютно. Я выдохнула, потому что я подозревала, что у меня что-то не то. В принципе, раз в год надо проверять. Я уже давно не проверяла, поэтому это хорошо. Я себе сделала чай, и сегодня я планировала помыть кухню, потому что когда мы заехали, я еще ничего не помыла. Но я хотела навести порядок, помыть шкафы сверху, снизу, плиточку помыть.
Вот, и как раз нашла средство здесь такое. Это было у меня в планах, я прям очень хотела помыть, потому что когда в новое место заезжаешь, хочется все под себя сделать, все намыть, перемыть. Мы еще с Кириллом планируем побелку купить, отбелить балкон весной, в кухне отбелить стены, потому что, если присмотреться, видны темные пятна. Но они не сильно видны, но вот видны все-таки. Вот раз, два, вот это вот вообще видно на камере хорошо. Вот, и вот эти штучки убрать. Потому что вот тут это хуйня полная. Это полная хуйня. Ну, Кирилл, не матерись. Так вот мы сидим на кухне. У нас такая лампа офигенная. А еще я, кстати, помыла кухню все-таки. Я все домыла, даже холодильник. Я на ночь глядя заказала пятерочку. Только я не понимаю, почему здесь чипсы в заказе. Нифига. Подарок прислала пятерочка, чипсы. Прошито. Прикольно, офигеть. Первый раз такое вижу. Кирилл просто обрадуется, обоссытся от счастья. Я случайно заказала 2 энергетика. И шоколадку. Сметану я не заказала, да? Видимо, перепутала энергетик со сметаной. В общем, я уже лежу, уже даже смонтировала влог. Кирилл играет. Всем спокойной ночи передавай подписочникам. Доброе утро всем. И сегодня планы на день у нас. Он выпил уже, все. Всем пока. День, правда, получился очень насыщенный. Было много прикольных моментов и радости, и волнения, и продуктивности в какой-то степени. Мне очень понравилось, что я сняла влог на 13 минут. День уместила. Прикольно. Обычно кажется, что вообще нечего снимать, но по сути очень даже интересно, когда там пьешь, что-то кушаешь, чтобы так не засорять голову, просто что-то на фоне включаешь и как бы просто. Поэтому я пошла спать. Всем пока-пока.